Пригода сталася на вулиці Митрополицькій. Пані Катерина з 4-річним сином та матір'ю виходили з маршрутки. Розповідає, раптом водій зачинив двері та поїхав. Від переляку жінка закричала. Он, видно, понял, от моего крика. Он буквально, может, метр двинулся, он открывает резко, дверь, останавливается, открывает дверь. Я забираю ребенка, мама выходит с этого. Я видела точно, что кондуктор это видела, потому что в окно, когда я посмотрела, она смотрела просто на меня. То есть она видела, что что-то случилось, и закрывает дверь и уезжает. То есть они, не узнав, что случилось с нами, какую мы травму получили, они просто уехали. Слова своєї доньки підтверджує і постраждала. Унаслідок неуважності водія в неї зламана рука. Я же выходить уже эту руку подставила, получила дверью, зажала мою руку. А ребенка ударила по боковой части. Ушиб получился, лечение придет. И мне это 3-4 недели. И ребенку, как оно еще, дай Бог, чтобы хорошо все обошлось. За фактом пригоди в профільному департаменті провели зустріч між постраждалими, перевізником та водієм. Останній свою вину не визнав, але службове розслідування показало інше. Є вина, однозначно. Соответственно, на сегодняшний день департаментом рекомендовано данный водитель отстранен от работы на городских маршрутах. Ну и, соответственно, раз подано заявление в милицию, значит, будет разбираться уже с ним полиция. Подобное происшествие уже было у водителя на 24-м маршруте. Это повторение, поэтому в случае, когда вопрос касается жизни, здоровья пассажира, мы не допускаем никаких компромиссов. Нині правоохоронці проводять перевірку, за результатами якої порушення кваліфікують. Наталя Євангелістова, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас».